О, боже мой, боже мой. Давай, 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 шевелись. Тихо, мы опаздываем. Да. Нет. Поймал! Мне это не нравится! Мы так не договаривались! Клюв! Крыло! Хвост! Ребра! Бубенцы! Я лечу! Нет, я же не умею летать! Этого еще не хватало. Прихлебатель! Финиширую! Та-дам! Не-не-не-не! Тихо, малой, я просто клоун! Фух. Ну, малыш, ну хорош вопить. Я чуть не оглох. Давай лучше иди ко мне. Нет, ну ладно, нет так нет. С днем вылупления. О, ну, наконец-то. Вы, наверное, страшно расстроены своим опозданием. Я же угадал. Ну, нет, я не опоздал. Вот же часы. А ваш заказ до полудня. А теперь опоздал. Что? Где тебя носило? Рад, что спросили. Поймите, я бежал к вам... Но не успел. А это что? Ах, это... Да я, типа упал на коробку. Что? А, белка? Это за наш счет. Я очень старался оказаться между коробкой и землей, но в итоге я весь в синяках. Посмотрите, не видно? Слышала, милая, клоун, который должен был быть час назад, испортил тортик нашего малыша. И теперь день его вылупления вороне под хвост. О. Если еще раз облажаешься, то не надо ничего выдумывать. Просто отвечай за все свои поступки. Чувак, послушай сюда. Я раздолбай, который проспал все на свете и испортил оплаченную днюху. Ничего я не выдумывал, а чуть не утонул. Опоздание не признаешь, но тортик оплатишь именно ты. Секундочку, как это я? Ну а кто же еще, дружок? Что ж, знаете, я не думаю, что вам понравится. Но раз вы решили, то будьте так любезны, примите заказ. Это торт теперь ваш! Значит, я все выдумал? Да я бегал весь остров, вдоль и поперек, в поисках долбаного безглютенового тортика. Что за гряк этот глютен? Да он вообще в природе существует. Да кто ты вообще такой? Слетел отсюда! Что уже? Но я не попробовал тортик. Такая вкуснотища. Никто не хочет тортик с вашего папки? К чему тарелки, если есть его морда? Ой, стоп, чуть не забыл. Знаете, мне надо получить отзыв от клиента, пока я не свинтил. Так, по шкале от 1 до 3 звезд, как вы оцениваете мою работу? И не забудьте, белка бесплатна. Это моя вина. Мои поздравления! У вас мальчик! Эй, дровястик! Дровястик! Дровястик!
Ваша честь, поверьте, для нашей семьи огромное значение имеет естественное вылупление. А вот риск получить яйце-гоголь-моголь слишком велик. Должна была звучать музыка. Даже гнездо я хотела украсить свежими яркими цветами. И, конечно же, ваша честь. Первых, кого он должен был увидеть, это его мамочка и папочка. Ведь этот момент никогда не повторится. Ну, я не хотел, чтобы первое, что увидит ваш малыш, была моя морда. Да в чем проблема? Этот малой, небось, уже и думать обо мне забыл. Папка! Закрой клюв. Слышь, малой, цыц. Дамы и господа, взрывной ли у меня характер? Да. Есть такое дело. Но это был просто идеальный тортик. Да у меня аж перья в хвосте взмокли, так я спешил. А вот он даже пробовать его не стал. Мистер Ред, все мы живем в мирном и счастливом птичьем сообществе под защитой могучего орла. Мы работаем, мы играем, мы смеемся, влюбляемся и проживаем наши жизни без ссор и разногласий, сэр. А еще вам нравится звучание вашего голоса. Вы никогда не слышали шутку, отчего птицы не летают? Так и я вам отвечу. Все просто. Нам некуда лететь, дружище. Ну да, Каждый раз очень смеюсь. смешно. В общем так, надо решать, что же мне делать с таким, как ты. Поверь, ведь это отнюдь не самая редкая проблема. Гнев. Это у меня проблема. Это у вас проблема с гневом. Гнев — это сорняк, растущий в нашем великолепном саду. Интересно, что мы делаем, когда видим сорняк? Не знаю, но клювом чую скажете. Мы его выдергиваем! Кошечки мои. Мистер Ред, когда вы приняли решение покинуть нашу деревню, вы хоть заметили, что никто не пытался вас остановить? Возможно, птицы и улыбаются вам при встрече, но это не означает, что они рады видеть вас. А у меня тоже есть к вам вопрос. Вы вообще-то в курсе, что эта ваша мантия полнейшее фуфло? Да мы же все видели, как вы ходите по улице, ваша мега-честь. И вы, ваша честь, если я не ошибаюсь, ростом сантиметр с кепкой. Оля! Мистер Ред, учитывая цинизм ваших преступлений, у меня просто нет выбора. Я назначаю вам максимальное наказание из возможных по закону. Курсы управления гневом. Хвост вам в клюв.